Мелодрама «Костер на снегу». Настя возвращается после интерната домой, в родную деревню. Ее семья живет в нищете, но Настю не пугают трудности, ведь она прекрасный маляр и работа для нее всегда найдется. Однако очень быстро девушка понимает, что в своем доме она лишняя. Вечно пьяный отчим не рад новому жильцу, и мать стала совсем чужой. Неожиданно судьба поворачивается к Насте лицом. Сын губернатора Павел, приехавший в деревушку на конкурс песни, очарован девушкой. И у них быстро завязывается роман. Но когда Настя обнаруживает, что беременна, оказывается, что у Павла совсем другие планы на жизнь.